свою и запел песню. Я колобок, колобок, румяный бок, по корову пометен, по сусекам поскребен, я на сметане замешен, на масле печен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от зайца ушел, и от волка ушел, от тебя, медведь, и подавно уйду. Сказал и укатился. Покатился дальше, и вдруг ему навстречу лиса, блядь, блоха, Кирова, сука, кусает. А лиса увидела и говорит: «Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, лиса, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок» и так далее по тексту. А лиса и говорит: «Что-то я плохо слышу. Сядь-ка ко мне на нос, да пропой еще разок». И хамк, и съела колобка. Все, сказки конец.